Как я познакомилась с мандалами, как я познакомилась с окраинной геометрией более 10 лет назад я почувствовала, я поняла, что я это знала, эти знания были во мне из прошлых жизней, я ими пользовалась, и это, знаете, как такой вот щелчок воспоминания, что я могла делать разные мандалы, особенно мандалы у меня очень хорошо получались защитные, то есть на защиту, защитные мандалы, боевое искусство в мандалах, это как то, чем я занималась в прошлых жизнях, и это как раз то, что сейчас мне помогает. Да? Это целительские мандалы, они другие, то есть это не те мандалы, которые вот все рисуют. Нет, это мандалы определенных знаков, это мандалы, которые связаны со стихиями, это мандалы, которые связаны с знаками которые использовались очень-очень давно в древности и в принципе в интернете да есть появляются такие мандалы но их все равно немного как таковой книги на самом деле нету по этим мандалам и по этим знакам я практикую уже очень давно у меня очень-очень много мандал накопилось на здоровье финансы на продажу покупку недвижимости на защитные мандалы мне очень классные защитные Мандалы, которые я использую и для себя, и для родных, и для клиентов, и для всего мира, и для Украины, конечно же, в данной ситуации.